зеленый эта миссия до сих пор горит о он мне показывает где мой магазин о и он должен по показывать где моя машина а вот есть ее все нашелся Еще стоят но едем берем камсаф продаем эту штуку с камасов, вот там вот у миссии лежит где мы были только с другой стороны а мы Нет, он с другой стороны миссии. Мы, короче, в другую сторону ехали. Сейчас можно взять Мози и слетать за Камасавом. У него наверняка там не стоит в электро. мы же говорим, да, съездим на этом машину. На этой? Конечно. А, ну, в принципе, а потом да. Потом ее продадим. Да, она же закрывающаяся. Да, сейчас все ценное выложим. Мне сейчас возьму только 240 вот этого свой пулемет, который у меня сейчас с собой. Выложу даже сумку, мало ли вдруг с подруги гуляет. Или взять МК-48 с собой. Все-таки такое можно и на дальнях стрелять. С желтой. А, да? Мы сейчас были, да. Рядом, она рядом с желтой миссией у него, прям недалеко совсем. Он приехал, ее там высадил, он видимо ходил, гулял, искал точку хорошую. Пошел. Ага. закроешь дверки? Мало ли, что к никто не зашел. Мы таким ты зомбаря сюда затащил. Так, сейф открыт. Так. Значит, чем мы перекладываем сюда? Твою пылью перекладываем. Это перекладываем. Дальномер перекладываем. А, думаю, яркие у нас уже две. Нет, они не буду перекладывать. Тогда все ставлю. Так, ты выложил, да, этот МКш? Нет. А, а МК-шку выложишь ли там? Ааа, <соц> сзади там зомбак подходит. Да, МК выкладывай, все, сейф, пусть сейфи будет. Че, убью его? Я убью. А, ты у этого забрал ПБС, да? А сумка койотовская, ты ее взял? Да, она лежит в машине. Вытащи. Я просто хочу, короче, положить, пожалуй, сейчас. Подожди, знаешь что? Я возьму его сумку. А эту положу в сейф. Ну да, его сумка поменьше. Даш, я, просто... Да, она, во-первых, короче, там неудобно, знаешь, когда лежишь по сторонам, смотришь, левая сторона, у тебя вообще ничего не видно. Ребятки, он занят содящий. Че, 790 денег я его оставлю? Так, две сумки, да, у нас уже. Бенговских, Бэн -бэн это хорошо. все. Я все, что хотел, все убрал. Ну, кашку, ты что из машины ты не переложил в этот? А, ну я думал, ты снегу шатку. Переложи. Я, я же говорю. Что за подикарды интересные? Да посмотрим. Че, закрывай я? Да. Ой, не, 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 не. Это посыпок ужас. Слушай, ключ от музер надо сюда еще кинуть. Да, посыпок ужас. О бля! Подожди. Девайте меня все называется. Мози какой цвет, кто помнит? А я сейчас нажму еще раз. На то... болт на, на мой за Пусть уже... стоит, я у меня знаешь, какую службу служил. Лакей говорил: так, бронк к Мози ключ был черный, а от него голубой, а красного ключа не существует. Когда мы сейчас выкладываем красный, давай блю Black Key это Мози. Я его выкладываю. Сейф. Не, наоборот, хорошо. Взял по нам, короче, черненький ключик полетел. А блюки белом стусав кама. Все, за самым камом мы сейчас едем. Все, закрывай сейф. Да, конечно. И сейчас пописать схожу. Так, сейф закрыт. Все, сажусь в машину. О, смотри, 145 метров. Я пошел писать это едь. с чего я его убил, там с расстояния, все вот эти дела смотрите с да ну шмаляет а да да это 300 метров это хуйня вообще с камешки брат. я думаю что он где-то комперит тоже миссюшку уходит так всегда надо будет осторожно проезжать по желтую месяц возможно чувак у меня знаешь, что, короче, тоже почему? У него же, видишь, инвестор 110 у него же большой прицел очень, да? Он, видишь, наверное, тоже, этот, а ты был достаточно близко к нему, он, наверное, тоже не смог сориентироваться. Он, видимо, понял тебя, услышал, что ты перезаряжаешься. Но не успел сообразить, где ты, короче. У тебя, кстати, скин нормальный, тебя вот видно не очень хорошо, ты весь черный. То есть ты так в кустах сидишь, короче, ты такой чисто просто бликуешь. Отстреливает пацанов где-то. С одинакового расстояния. А, и там было 327. Да. Там было тоже как 300. 325 было 327. То есть, ну как бы, что-то комперичишь что то, -то точно куда а, все Может быть, этот друг вообще пришел своего лутать. А что ты в березе нажма, надо было свернуть? Решил так? до конца именно сюда где березина чтобы поверну поворачивай налево что? нам по березина надо. вот сейчас короче знаешь что вот сейчас повернешь налево налево и направо дорога вверх пошла ну, так и да да и вот куда наверх и ты сейчас приедем как раз приедем куда нам надо только единственное, что я не хочу мимо миссии проезжать. Там дорога прям проходит прямо сквозь нее. Там все боюсь, там могут обстрелять, на желтой стопудово будет Нам надо будет там в объезд нашу взять. Понимаешь? Давай через красный став проедем. как раз где-то military base вот это вот где его сав стоит все вот эти дела а, -а, -а. видишь они на вертолете летели получается он их сбил они в вертолет упал так сейчас налево С слева что-то ага вертик то ли садится, то ли взлетает. Ну, давай съездим. Слышишь, прям слева стрельба мощная. Давай выходим пешком. Давай сейчас налево чуть -чуть Давай в лесок от зомби вверх видим Я понял, где они. Это как раз вот эта вот война и идет. Наверное, их. Заглушенный верт, видишь? Ты слышал, да, стрельба где была? Тут зомби ходят. Но опять же примерно. Так, ты помнишь, что я в зеленом теперь костюме? Вон тут елка сломанная. Блять, зомби ебаные. Давай бомбар. Оторвемся от зомбарей. Так, вон дым от вертолета, ложись. Так, на 220. Он, значит, уже где-то здесь. Так, я труп вижу на дороге. Слева от меня. На 140. Машина. Ага, едет, Сав, давай, заливаем. Пошел вниз, Саф, нет? Нет Вылез, чувак Упал, лежит Мутантик Еее uh. yeah. yeah. У нас еще теперь желтый Саф Вон, два трупа их лежат Нет, куда еще? Там выпал из машины Там еще труп, один лежит Слушай, нам надо сейчас... Вон вверх наверху стоит, в этот военный как раз, на котором они летали. Вверх встал. Думаешь, заглушили его? Похоже на то. Или он все это время глушился? Я не знаю. Так, я пошел, короче, справа обойду вверх, сверху зайду. Давай, я до машины дойду. Ты прям на пролом хочешь? Да. Давай. Давай. Вон еще чувак выпавший валяется из машины. Получается, мы двоих, наверное, убили. У меня с 3. 3. Ну что, ты у машины? Так, ключ. Раз. где еще ты говоришь вывалились? Выше чувак лежит по склону. В белом костюме. Он тоже вывалился? Чуть выше, да? Ну я не знаю, может это до да, этот убитый раньше. А МК-48, да. вот ноль у него. Забирай. Да ты вообще и на плохо. Закрыть рюкзак, да, да, да. почему у него еще было, что-то еще было. А, господи, я еще хотел с него снять это. Так, денег нет, одежда. Кия, блядь, это просто, блядь, это у меня нет слов, блядь. Я, я так давно вот этого желал, блядь. Вот всего. этого желал. 351 тысяча денег. Бля. Так, я до... до вертолета. Слушай... Надо нам обратно в сейф все срочно кидать. Видишь, он нас сейчас будет искать. Видишь, сейчас встретимся, катайтесь. Он сейчас по-любому возьмет военный вертолет или этот броневик и сюда поедет. У них есть потому что этот хаммер. Сейчас мы Слыши? если вертолет заберем, то нормально все будет. Так они получается вертолет сбили. целый иди до машины до их до своей до нашей а что там почему а ты машину не закрыл машина у них они, не закрывается то есть я беру нашу машину и еще делаю не знаю, сейчас, я -то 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 мне... давай короче все я на этот, я, я на этот на... вот. давай давай а я сейчас а я поехал за самым камуфляжем а вот. Потому что мне сейчас в принципе терять нечего Короче, продавай, и деньги нужно на, депозит какой-нибудь иначе там Выброс, Киря. Выброс? Полететь сейчас будет, но уже грохочет. Не страшно, мне 3 километра быстрее, Ну давай, там сажайся, короче, сразу же. Да -да -да -да.